фітнес тренер яка буде розповідати про жиріння школярів, про те, як з ним боротися за допомогою спортивних навантажень, це Юлія Петриченко. Вона вже на знімальному майданчику нашої програми. Доброго, доброго вам ранку, ранку. доброго юлочка. Ну то дійсно проблема, тому що. Багато батьків, особливо якщо є ще поряд бабусі дідусі, намагаються загодувати дитину, загодувати її ну як не до смерті, то принаймні до ожиріння. А школярі це така доволі цікава каста, да, які і багато їдять, і мало рухаються, ну в основному сидячи за партою. І з іншого боку, і навантаження на них велике фізичне не можна давати, тому що, не дай Бог, там щось серцем станеться чи ще там з чимось станеться. Як боротися? Сейчас, к сожалению, если обратить внимание в школах на классы, то в каждом классе 1, 2, 3 ребенка уже с выточным весом. То есть, ну, эта проблема очень серьезная, потому что ученые говорят, доказывают, что около 30% подростков и детей страдают ожирением. Просто что... мало кто про это думает. Батьки не Конечно. вважают свою дитину толстенькою, пухенькою и Да нормально Нормальная дитина, кровь с молоком. Что думают родители? Перерастет, О, это да, такой да. возраст, а потом превратится в белого прекрасного лебедя. Не перерастет, перерастает только в 30% случаев. В остальных же дети страдают очень, потому что это грозит серьезными заболеваниями, а также это моральное истощение. но вот Такими детьми в школе часто шутят, э, обижают, не берут их в игры, потому что они малоподвижны. Вот. и если мальчики за счет своей физической силы еще могут добиться какое-то там признания в классе, то девочкам с этим очень трудно, они порой закрываются в себе и очень сложно потом с этим бороться. Проблему надо решать комплексно, то есть вся семья должна принять, что у моего ребенка избыточный вес. Это как главное правило выздоровления. Э, нужно пересмотреть рацион питания всей семьи, потому что если семья привыкла кушать э, салатики с майонезиком, да еще картошку жареную с курочкой вечером, да, уж да, да с, с маслом, все, если папа вечером запивает все это пивом, то ребенок будет любить тоже жареную картошку, фастфуд и запивать это соком или колой, в которой ужасное очень количество много. сахара, и это очень пагубно влияет на ребенка. То есть надо заниматься правильным, здоровым питанием всей семьей. Якщо то, уточнити, то як зрозуміти, що в дитини дійсно є зайва вага? Ну, є ж таблиці ваги да, і відповідності маси тіла до зросту, але наскільки ну, вони, скажімо так, придатні для дорослих, для дітей така сама, той самий індекс маси тіла потрібно порахувати. Ну, для дітей, звісно, желательно посчитати індекс маси тіла, сходити в, в принципі, якщо ви бачите, що у вашого ребенка з'являється немножко животик, что у детей в их возрасте не должно быть, уже пухленькие, такие хорошенькие щечки, uh -huh. рыхленькие, то уже стоит задуматься о том, чтобы пересмотреть, что ребенок кушает и как он занимается. Просто в школе физкультуру чаще всего э, прогуливают, да, и не заинтересованы, скажем так, чтобы идти на физкультуру. Uh -huh. Поэтому нужно интересовать ребенка занятиями. Пусть ребенок сам выберет, чем он хочет заниматься. Это будет танцы, футбол, фитнес, все что угодно, лишь бы ему нравилось. Если ребенок в студии своей заинтересуется, ему понравится тренер, коллектив, то он там останется и будет вам благодарен за то, что вы его туда привели. Отдельное слово я хочу сказать о бабушках. Бабушки, они любимые, добрые. Но я сама столкнулась с этой проблемой. Выходят мои детки с тренировки. Бабушки в раздевалке уже ждут. У них огромная сумка еды. Бананчики, йогурты, булочки. Все. Нельзя. Просто нельзя. Банан – это отдельная еда. Никак не после тренировки. После тренировки можно дать ребенку обычный йогурт диетический, настоящий, а полезный, на да, яблочко. Но и это покажется ребенку очень вкусным, потому что по тренировке не выбегают все голодные. Но никак не шоколадки. И не солодка. Да. Есть какая-то особенность тренирования детей и школярів? Чего можно, чего не можно? Как правильно рассчитывать, возможно, те же Ну, смотря, надо смотреть, какие детки. То есть протестировать их, как они ведут себя, какая у них подвижность, какой вес обязательно. Какие могут быть заболевания у этих деток? Потому что есть детки, которые приходят с избыточным весом, у них уже сердечно-сосудистые заболевания. И тут не тут, можно да, кардио-навантажение Нельзя давать вилки. слишком великие кардио-нагрузки, слишком большие силовые нагрузки. То есть детки, им больше нравится в игровой форме. Но играть с ними тоже всю тренировку нельзя, потому что надо, чтобы их мышцы э, напруживались, напруживались и расслаблялись, да, и расслаблялись, и расслаблялись, чтобы они формировали осанку, чтобы они приходили туда работать. Это главная задача тренера. Показать ребенку, что что он должен делать, чего он может достичь. Как бы поговорить с ребенком о его проблемах. Может он может стесняется. Может какое-то упражнение ему не нравится, не дается. Он боится его делать. Нужно объяснить, показать на своем примере, может быть рассказать вправо они схожи на вправы для дорослых? Просто с меньшей вагою? Мне интересно, как это На самом деле, да. упражнение очень похоже на для упражнения для взрослых, потому что мы на тренировках используем все новые тенденции. Мы занимаемся и функциональным тренингом на TRX-петлях, и джампингом на батутах, и с силовыми бодибарами тренируемся, то есть и фитнес-болами. Тренировки очень разнообразны, мы включаем и танцы, и тайбой, и тай фитнес-бокс для девочек. Uh -huh. вот. Разные очень направления, чтобы детям было всегда интересно, чтобы им нравилось, главное. Также как бы, готовимся периодически к каким-то выступлениям просто для родителей. Детям это очень приятно, им нравится. Мы готовили вот на Новый год танец черлидеров для родителей. Діти були взволновані, родителям очень приємно. і коли діти йдуть к цілі якоїсь, то їм легше даються трудності. І тренування в тому числі ожиріння в дітей воно легше лікується ніж в дорослих. Чи немає різниці? Доведеться і себе налаштувати, і свою дитину на те, що будуть труднощі, і там скидувати зайву вагу доведеться ну, не один день. Ну, звісно, в принципі. Лічення каврослих, так і у діток однакове. Це правильний рацион питання, розпорядок дня і спорт. Без спорта здійсненні куди, угу. але це довго буде. Чи може чи просто через те, що дитина ще мала в неї, там там суди не настільки е, вражені, не настільки велико, багато проблем зі здоров'ям. Тому зайву вагу діти скидають швидше ну, дітям, звісно, буде немножко легче, чем взрослым. но все равно нужно настроить всю семью на то, что ребенка нужно поддерживать, нужно подавать ему правильный пример самому, то есть э, не сидеть дома перед компьютером, а взять ребенка за ручку, пойти пройтись по парку, прогуляться, прогулка на роликах, велосипедах всей семьей, это тоже чтобы... Да. И жир. <с> А yes. чи от у кожному випадку може спорт дійсно допомогти вилікувати, тобто ну позбавитися да зайвої ваги? Чи є такі випадки, де дійсно це виключно медична така проблема? No, на самом деле, серед дітей всего лишь 5% діток, які которые страдають ожиренням по своїм. Ким-то заболіванням, угу. тобто фізіологічно, а остальні, так? Да. Угу. А інші дітки чаще всього із-за неправильного раціона питання, і за конфеток, волочок угу. і всього остального. І тоді ще таке запитання виникло. Якщо там є, наприклад, дитина так за вагою, кому краще спочатку звернутися до лікаря чи одразу до тренера завітати і сказати, що так, і так, така проблема. Ну стоїть, я думаю, обрадітися сразу і туди, і туди, угу. тому що потрібно спочатку узнати ні у ребенка каких-нибудь заболеваний из-за лишнего веса, uh -huh. чтобы точно быть уверенным, какие нагрузки можно давать тренеру uh -huh. этому ребенку. И стоит поговорить, конечно, с тренером, объяснить ситуацию, показать ребенка. Может быть, тренер хороший тренер всегда посоветует вам какое-нибудь uh -huh. питание, правильное, какие-нибудь упражнения, чтобы ребенок делал дома. Uh -huh. Вот всей семьей вставать утром на зарядку. Тобто такий комплексний підхід, так само. Зарядка да. обов'язково три рази на тиждень тренування. Обов'язкові да. правильно і правильне харчування. Калорії теж треба підраховувати. Калорії в даному випадку в, даному случай, в здоровому питанні не стоїть почитувати калорії, просто запам'ять, що сладості. не то, что их можно, не нужно исключать, они должны присутствовать, но в умеренном количестве и должны быть правильные сладости. То есть, если вы хотите чего-то сладкого, то не стоит брать жирный масляный торт, который не каждый взрослый переварит, это а ребенку это вылится нездоровой печени. Стоит купить зефир, он менее вреден для здоровья. Вот. Также должны быть дома всегда свежие салаты. Мы в ресторан, когда приходим, заказываем салат. Он там красиво оформлен, свежий всегда. Вот и дома стоит научиться красиво поставлять салат. І щоб дитина щоб... просто да. повчиться їсти салати, а ну і наїдатися спочатку овочами фруктами, а не а, жирною куркою смаженою. А, дякую за те, що завітали, за те, що розказали. Дякую. Будемо сподіватися, що нас почули, почули і прислухаються до порад, для того, аби потім в дітей було набагато менше проблем в дорослому житті, бо дорослим скидувати вагу зайву набагато важче. Набагато важче проте не важко мандрувати разом з нами. Залишайтеся з нами і будемо мандрувати до набере. нужно Днепропетровске.